Добрый день. Хотел показать, значит, Nissan-Datsun или Lada Granta Datsun, скорее всего. Хотел посмотреть, показать, точнее, некоторые интересные вещи. Вот, допустим, пластик. Вот звук. Звук как в барабане. Потом вот выше руля, ну руль облицовка, грубо говоря, или как ее назвать. Но до того дешевый пластик, что просто так же снизу. Звук, конечно, замечательный. Вот. Ну, просто очень уж дешевый пластик. В общем-то, как бы вот это тоже все дребезжит. Но в общем-то на скорости вот это вот, слушайте, чуть давлю. Не знаю, слышно скрип, не слышно. Просто пальцем надавил. И уже хрустит все. Вот подушка безопасности тут. Тоже звук еще тот. Ну, что интересно, на скорости и вообще при эксплуатации это не скрипит, не жужжит, не брякает. Есть отдельные звуки со стороны дверей, но это надо поискать потом, если найду, в чем причина, тогда выложу видео. А так, в общем-то именно это не слышно. Ну, ждите продолжения видео, а оно будет. До свидания.